Здравствуйте! В эфире программа ⁇ Профессии и профессионалы ⁇ И сегодня мы поговорим о профессии ⁇ юрист ⁇ Хочу представить вам нашего гостя. Это Владимир. Здравствуйте, Владимир. Здравствуйте. Спасибо, что вы пришли. И давайте познакомимся и поздороваемся со зрителями. Давайте. Я приветствую молодых людей, желающих стать профессионалами своего дела, достойно найти место в жизни, те, которые любят Украину и, в общем, помочь ей вырваться из этого тяжелейшего состояния, в котором наша э, Украина оказалась. И ну, хочу сказать еще одно. Как сказал один молодой э, э, герой фильма, я не кудесник, я лишь учусь, но при братском содружестве можно делать удивительные чудеса. Хорошо. Скажите, пожалуйста, Владимир, как называется ваша специальность? И немножечко о тех, которые вы можете еще назвать? Ну, специальность моя адвокат. Я отношусь, в общем-то, к группе профессий юрист. Но юристами есть и адвокаты, и судьи, и прокуроры, и работники милиции, юрисконсульты. Все это относится к группе адвокатов, к группе юристов. И поэтому э, все зависит от того, какое направление выберет э, один из тех юристов, который хочет действительно э, найти себя в определенном направлении э, своей работы. То ли адвокатом, то ли прокурором, то ли судьей, то ли э, работником милиции, следователем или работником там, службы безопасности. Yeah. То есть э, профессия э, юриста очень широкая и объединя... объединяет многие должностные э, должностных, должностных лиц, которые занимают определенное место в нашем обществе. А следующий вопрос, который я хочу задать, касается того, из чего состоит ваш рабочий день, вот в чем состоит содержание работы непосредственно адвоката и, может быть, немножечко о тех специальностях, которые вы еще знаете. Ну, содержание моей работы, это, в общем-то, как и по закону, значится в законе об адвокатуре, это оказание правовой помощи населению, во всех отраслях, в любых отраслях права, представление их интересов в судах, в органах следствия, прокуратуры, на предприятиях, в учреждениях, когда адвокат защищает интересы гражданина в взаимоотношениях с предприятиями. Поэтому фронт работы у адвоката очень широкий, и надо очень много знать, чтобы справляться с этой задачей. Знать законы, знать нормативные документы. В общем, много знать и иметь информации для того, чтобы справляться со своими обязанностями. Ну, вот если говорить о том, что надо знать, то прежде всего надо знать законы, кодексы. Можно пользоваться, есть такое понятие, как обобщение судебной практики по разным отраслям права. Верховный суд делает такие обобщения. И это оказывает огромную помощь э, адвокатам, юрисконсультам, другим э, юристам, которые интересуются и которые заинтересованы в том, чтобы разбираться в этих вопросах. Поэтому э, пользование и э, получение широкой информации, тот, кто владеет информацией, владеет, как говорят, миром, разбирается в вопросах, и ему тогда легче справляться с поставленными задачами. А вот скажите, если мы просто по рассмотрим один рабочий день, вот каким образом происходит вот ваша работа длительные подготовки, может быть короткие, какие-то встречи, вот как это происходит? Ну, в общем, работа адвоката начинается с того, что если у него возникла проблема и ему не, необходимо оказать правовую помощь, то прежде всего он получает информацию от э, гражданина, который обратился. Э, в чем он нуждается, скажем, по гражданскому или уголовному делу? Он должен представить документы адвокату, в которых необходимо разобраться, тщательно их изучить, определить направление своей работы, помощи, изучить законодательную базу, чтобы можно было справиться с задачей, которая возникла у человека, который обратился и выполнить свои обязанности адвоката перед этим гражданином. А работа, рабочее место адвоката – это прежде всего его офис, где он встречается с клиентами, с людьми, у которых нарушено право, и они ищут защиты, прежде всего со стороны адвоката, который должен защищать интересы этого человека, который обратился. Это обязанность его, вот это так записано в законе об адвокатуре. И э, обычно местом э, рабочим является суд, там, прокуратура, следственные органы, предприятия, где надо изучить э, документы какие-то. Адвокаты имеют право по закону об адвокатуре истребовать э, необходимые документы. И предприятия, должностные лица должны в соответствии с законом предоставить такие документы, чтобы можно было действительно быть всесторонне подготовленным для защиты интересов человека. Вы уже немножечко сейчас рассказали о том, чем может оперировать данный специалист. Имеется в виду инструменты, приспособления. Вот вы говорите о том, что это может быть законы. А немножко больше об этом. Можно? Ну, больше, да. Я вам скажу, для успешной работы... В современных условиях адвокату необходимо иметь, прежде всего, компьютер. Сейчас говорят так, человек, человек не имеющий компьютера, это не человек. Потому что в компьютере неограниченные объемы информации, там можно найти все, что необходимо. Законы, постановления кабинета министров, постановления учреждений ведомств, обзоры, разъяснения законодательства. Поэтому прежде всего компьютер. Ну и для удобства необходимо иметь там, скажем, диктофон, мобильный телефон, который может и записывать, и фотографировать, потому что у адвоката очень часто возникает необходимость познакомиться с материалами дела то ли гражданского, то ли уголовного чтобы быстро справиться, надо сфотографировать, а потом уже в спокойной обстановке, скажем, в офисе познакомиться детально, проанализировать и определить направление своей работы. Поэтому эти вещи крайне необходимы, и они помогают адвокату справиться с его задачами. А вот скажите, а насколько длительными могут быть дела? Вот, да? То есть они, как часто они поступают, да? Вот, ну так, мы возьмем средний вариант. Понятное дело, что каждый специалист не может сказать, сколько у него там дел поступает. Но при этом какой-то вот, ну, процесс, наверное, в этом есть, да? Сколько да. может человек взять вот специалист, да? Ну, адвокат обычно должен ориентироваться. Если у него достаточно дел, и он чувствует, что он с ними справляется, то он какую-то уже планку делает для себя, что хватит, потому что... Не справиться с задачей, если ты берешь лишние дела только для того, чтобы заработать, это не дело. А определиться в том объеме, который ты можешь оформить, осознать и обеспечить своей защитой, в этом плане надо ориентироваться. Ну, в одних адвокатов бывает, скажем, меньше, у других больше дел. Это зависит от многих факторов, скажем, от авторитета адвоката. Потому что если адвокат справился со своей задачей и защитил человека, то об этом идет, как э, говорится, круги по волне. Сразу э, идет информация от того, который ты защитил, и не только оказал ему, э, скажем, помощь, но и сам получил огромное удовольствие из-за того, что ты справился со своей задачей. И поэтому идет информация, и люди чаще обращаются к тому адвокату, который справляется э, со своей работой. Если зарекомендовал ты себя хорошо то не связан ты с задачей искать клиентов. Они сами придут, потому что э, возникает всегда у людей желание найти адвоката достойного, который бы обладал и достаточным знанием, и принципиальностью, и независимостью, чтобы он не зависел э, ни от каких влияний, ни от судей, там, ни от прокуроров, ни от, э, скажем, следователя, который следует дело а занимался четкой позицией защитить интересы человека. И независимо от того, какое совершил преступление человек. Раз он пришел к тебе за помощью, а помощь должна быть обеспечена каждому, кто обращается. Такая задача адвокатуры. Надо быть сдержанным и четко выполнять свои задачи, следовать требованиям закона и выполнять то, что от тебя требует человек, который к тебе обратился в состоянии крайней необходимости за помощью. Мы сейчас прошли по вопросам о том, что непосредственно да, стоит в содержании работы, чем непосредственно оперируют, какие в помощь могут быть материалы. И подошли как раз к вопросу, вы вот сейчас назвали качества, которыми должен обладать профессионал для того, чтобы у него успешно получалась его профессиональная деятельность. Может быть, вы немножко можете сказать о близлежащих специальностях. Ну, ближе. Может быть, вы осваивали их раньше. Да, я сегодня? раньше работал, и юрисконсультом работал по хозяйственной части а обслуживания. А чем это ну, юрисконсульт занимается обеспечением правового правовой увязки работы предприятий и помощи предприятий в разрешении его вопросов. Там возникают, скажем, финансовые требования предприятия к другим выполнение договорных обязательств или, скажем, защита интересов предприятия по тем договорам, которые нарушаются со стороны других участников правоотношений. Поэтому здесь тоже надо знать много. Ну и связана работа, вот, скажем, смежные так, специальности. Ну, Тут надо знать и работу прокурора, и работу судьи, и работу следователя. Я все эти стадии прошел. Я проработал в прокуратуре 15 лет. Был следователем, был прокурором по надзору за следствием и дознанием в органах внутренних дел и за следствием в органах прокуратуры. Поэтому у меня ну, опыта, я, я считаю, что у меня э, достаточно опыта. Но бывают такие казусы и вопросы, когда необходимо обратиться и к помощи, скажем, своих сотрудников, которые имели, скажем, прецеденты в своей работе, которые еще не встречались. Жизнь очень разнообразна. И надо просто знать и определяться, где и как найти. Не обязательно все знать. Знать все э, невозможно. Но знать, куда обратиться и где найти разрешение вопроса, это очень важно. И не надо теряться в сложных вопросах, если они возникают. Потому что всегда из тупика есть выход как один умный э, э, артист, э, Ильинский, по-моему, сказал, там, где если человек зашел в тупик, наложите литературу или положите, он почитает и пойдет дальше. Поэтому э, надо ориентироваться и знать, э, с чего взять информацию, чтобы разрешить этот, эту проблему. И у нас еще есть один вопрос. Скажите, пожалуйста, вот если молодые люди сегодня выбрали эту профессию, может быть, кто-то из них уже закончил и находится в поисках работы, с чего можно начать, вот если у тебя есть уже такой диплом? Ну, начать с поиска работы. Ее ну, очень да, да. сложно сейчас найти. Поэтому На какие можно ко мне... Ко мне, встреч... мне проходила встреча с молодыми людьми, которые окончили образование, хотят работать, а работы нет. И э, здесь, э, как повезет, э, вот, скажем, чтобы стать адвокатом, надо сдать э, экзамены э, квалификационной комиссии. Э, она существует и в Херсоне, э, называется квалификационно-дисциплинарная комиссия. Если ты сдал экзамены, получаешь свидетельство о том, что ты адвокат, и тогда начинаешь заниматься адвокатской деятельностью. Но вопрос сложно решается, потому что адвокатов много, и даже если ты сдал экзамены, это еще не значит, что ты можешь найти работу. Потому что потребность в защите в в том, чтобы иметь адвоката огромное у людей. У людей, к сожалению, нет возможности заплатить адвокату, потому что стоимость адвоката очень высокая. Вот. И есть у нас организации, которые оказывают бесплатную юридическую помощь людям. И Тогда они обращаются туда. Наверняка эту профессию нужно получить в высшем учебном заведении. Да? У нас же нет специальных учреждений, где можно получить профессию юриста, например, в колледже или училище, да? В смысле, профессию юриста можно получить, закончить государственное, высший, высший уз Украины. То есть университет. Да, университет. Вот, скажем, у нас и Киевский вуз, Днепропетровский, Львовский, Одесский вузы, даже в Херсоне вузы, которые готовят юристов, а потом из них, ну, специального направления так нет, подготовить судью, скажем, или прокурора, или адвоката. Заканчивается юридический вуз, вуз и тогда человек выбирает профессию, свое направление деятельности, то ли ему стать адвокатом, то ли прокурором, то ли судьей. Ну, там свои требования уже. Если, скажем, молодой человек интересуется, какой вуз избрать, он в том же интернете можно получить любую информацию, то ли в Киеве, то ли в Днепропетровске, то ли в Херсоне, то ли в Одессе, выбрать вуз и попытаться вступить, поступить и закончить образование. А потом уже наращивать опыт работы и становиться профессионалом своего дела. И я бы еще хотела у вас спросить, может быть, вы что-то хотели добавить по сегодняшней нашей встрече или что-нибудь пожелать тем людям, которые хотели бы либо выбрать такую профессию, либо, может быть, кто-то сегодня работает, ну и что-то для своих коллег. О. Пожелать, ну я тоже, того же пожелаю, быть преданным своему делу, быть настойчивым, упорным, справедливым и защищать интересы людей. Помнить, что в твоей помощи, очень много людей многие люди нуждаются и в этой работе надо отдавать всего себя если не отдаешь себя всего себя то лучше оставить и уйти или же если отдаешь себя до отдаваться до конца я например если я задался целью и у меня что-то не получается я переживаю я не сплю я ночами готовлюсь я изучаю я ищу советы информацию и часто, может быть не всегда, но часто я нахожу ответы на эти вопросы. Настойчивым, упорным, принципиальным и справедливым. Это главное в работе. А Мы сегодня с вами познакомились с профессией юрист. И Владимир помог нам, рассказал о своем направлении. Это адвокатская работа, правильно? Да. Спасибо большое за участие в программе. Смотрите нас на канале Крат. До новых встреч.